Ты все испортила. Можешь считать себя свободной. С этой секунды ты мне не жена. Эти слова, произнесенные ледяным шепотом, услышала только Маргарита. Для всех остальных гостей на их шумном новоселье ее муж Валерий продолжал улыбаться, сжимая ее плечо в объятиях, которые со стороны казались проявлением любви. Вокруг звенели бокалы, пахло свежим деревом и успехом. Валерий был в центре внимания, обаятельный, остроумный хозяин жизни. И никто не мог догадаться, что всего секунду назад он вынес ей приговор, который разрушил их 20-летний брак прямо посреди этого праздника. Что привело к этому? Всего минуту назад Маргарита чувствовала себя на вершине счастья. Один из деловых партнеров мужа, восхищаясь их новым домом, сказал ей: «Ваш муж гений. Построить такое великолепие за ту сумму, что он нам назвал, это невероятно». Не зная, что Валерий назвал партнером заниженную втрое стоимость, чтобы казаться более успешным, она с гордостью поддержала его. «О, он действительно гений. Но нам это стоило всех наших сбережений за 20 лет. Эта сумма разве что стоимость фундамента». После ее слов в воздухе повисла неловкая тишина. Лица партнеров мужа стали серьезными. И тогда Валерий показал себя во всем блеске. Он громко рассмеялся, с легкой снисходительной улыбкой притянул к себе жену и сказал гостям: «Моя дорогая, вечно ты все путаешь. Она имеет в виду, что вложила сюда всю свою душу, а финансами, к счастью, занимаюсь я». Гости вежливо засмеялись, и именно в этот момент, под прикрытием их смеха, он прошептал ей на ухо свою безжалостную фразу. Он отстранился и тут же обратился к гостям с новой шуткой. Праздник снова набрал обороты, но Маргарита уже ничего не слышала. Мир сузился до слов, бившихся в ее голове. Она стояла рядом с мужем, механически улыбалась, но внутри нее все застыло. Огонь в камине казался далеким и холодным. Она была призраком на собственном празднике, чужой в доме своей мечты, который только что перестал ей принадлежать. Остаток вечера прошел для нее как в тумане, в котором эхом отдавался его безжалостный шепот. Последняя машина отъехала, и ее красный габаритный огонь растворился в ночной темноте. В доме наступила оглушительная тишина, гулкая и тяжелая. Валерий уехал вместе с последними гостями, не сказав на прощание ни слова. Его молчание было громче любой ссоры. Он просто исчез, оставив ее одну в этом огромном доме, который всего несколько часов назад казался ей вершиной счастья, а теперь превратился в холодный враждебный мавзолей их брака. Маргарита медленно обошла гостиную, прикасаясь к новым, еще не обжитым вещам. Каждый предмет казался чужим, фальшивым, частью декораций в спектакле, о финале которого знала только она. Ее ноги сами принесли ее обратно к камину, эпицентру ее личной катастрофы. Она не плакала. Слезы замерзли где-то глубоко внутри, оставив лишь холодное, звенящее оцепенение. Она провела рукой по гладкому мрамору полки, на котором не было ни единой царапины, но который навсегда останется в ее памяти местом ее унижения. Ее пальцы бездумно скользили ниже, на кирпичную кладку. И вдруг она почувствовала, что один из декоративных кирпичей слегка поддался под ее нажимом. Он не был закреплен. Без всякой цели, просто чтобы что-то делать, она потянула его на себя. Кирпич легко вышел из паза, открыв за собой небольшую темную нишу. Внутри лежала тонкая папка для документов. Сердце Маргариты пропустило удар, а потом забилось часто-часто, разгоняя по венам ледяной страх. Дрожащими руками она достала папку и открыла ее на широком подоконнике, куда падал свет от одинокого уличного фонаря. Первыми были выписки с банковского счета, о существовании которых она не подозревала. Сумма, указанная внизу последней страницы, заставила ее задохнуться. А под выписками лежал главный документ — свидетельство о государственной регистрации права собственности на этот дом и этот участок земли. Она пробежала глазами по строчкам, и одна фраза врезалась в ее сознание. «Собственник Волков Валерий». Ее имени в документе не было. Документы в папке были неоспоримы. Цифры, даты, подписи — все складывалось в уродливую картину многолетнего предательства.
Холодный рассудок говорил Маргарите, что все кончено, что человек, которого она любила, скрупулезно, год за годом готовил ей эту западню. Но где-то в глубине ее души, под слоями шока и обиды, еще жила женщина, которая провела с ним 20 лет. Эта женщина отказывалась верить. Она искала другое объяснение, цепляясь за призрачную надежду, что это какая-то чудовищная ошибка, недоразумение, которое можно исправить, если просто поговорить. Она должна дать ему последний шанс. Шанс объясниться, покаяться, стать тем Валерием, за которого она когда-то выходила замуж. Прежде чем объявить войну, она должна убедиться, что мир действительно невозможен. Собравшись с духом, она нашла его номер в телефоне и нажала кнопку вызова. Гудки показались ей вечностью. Наконец он ответил. Его голос был ровным и безразличным, как у незнакомого человека. «Слушаю». У нее перехватило дыхание. «Валера, нам надо поговорить». В трубке на мгновение повисла тишина, а затем прозвучал усталый, снисходительный вздох. «Маргарита, я думаю, сегодня было сказано достаточно. Я устал». Она заставила себя продолжить, ее голос дрожал. «Валера, я нашла папку в нише за камином с документами на дом и с банковскими выписками». Она замолчала, давая ему возможность ответить, все еще надеясь услышать раскаяние или хотя бы замешательство. Вместо этого она услышала тихий, почти веселый смешок. «Папка? Маргарита, дорогая, о чем ты говоришь?» Его тон стал мягким, вкрадчивым, как у врача, говорящего с тяжелобольным пациентом. «Ты сегодня так переволновалась. Наверное, у тебя стресс. Тебе нужно отдохнуть, выпить чаю с ромашкой». Ее охватил гнев, смешанный с отчаянием. «Не говори со мной так. Я держу эти бумаги в руках. Наш дом оформлен только на тебя. Деньги, которые мы копили», тут он ее перебил, и на этот раз в его голосе зазвучали стальные ноты. «Какие деньги? Какой дом? Маргарита, послушай себя. Ты звучишь неадекватно. Ты устроила мне публичный позор перед партнерами, а теперь выдумываешь какие-то папки и тайные счета. Это уже похоже на паранойю. Может, тебе стоит обратиться к специалисту? Я даже могу помочь найти тебе хорошего врача». Это был удар. Он не просто отрицал все. Он методично, слово за словом выставлял ее сумасшедшей, используя ее растерянность против нее. Он говорил спокойно, логично. И от этого его газлайтинг был еще более чудовищным. Маргарита молчала, не в силах вымолвить ни слова. Он подождал несколько секунд и сказал с холодным безразличием. «Поспи, Маргарита, завтра поговорим, когда ты придешь в себя». Повесил трубку. Маргарита так и осталась сидеть с телефоном в руке. Гудки в трубке звучали похоронным маршем по ее последней надежде. В этот момент она упала на свое дно. Она поняла, что она не просто одна. Она одна против расчетливого и безжалостного врага, который уже давно все решил. И договориться с ним не будет возможным. Ночь после звонка была самой длинной в жизни Маргариты. Она не спала. Она сидела в кресле темной гостиной, глядя на папку с документами, которая лежала на столе, словно ядовитая змея. Он не просто предал ее. Он пытался растоптать ее реальность, заставить ее усомниться в собственном рассудке. Это было страшнее, чем любая измена. Это была попытка полного, тотального уничтожения ее личности. В предрассветных сумерках, когда серый цвет начал просачиваться сквозь огромные окна, что-то в ней изменилось. Холодный шок, парализовавший ее последние сутки, начал таять, уступая место другим чувствам. Это была не паника, не жалость к себе. Это была холодная ярость. Она подошла к окну и посмотрела на свое отражение, бледное, с темными кругами под глазами. Смотрела она на себя долго, изучала. Женщина в стекле была сломлена, но в глубине ее глаз разгорался новый, незнакомый ей огонь. Он не победит. Он не сотрет ее. Она не позволит ему это сделать. Борьба только начинается. Ее первым шагом был не поход к юристу и не слезы в подушку. Это был акт холодного бытового неповиновения. Она знала, что Валерий должен приехать днем забрать свои вещи. Утром она методично обошла весь дом.
собрала все его дорогие костюмы, которые он так любил, упаковала их в чехлы и отвезла в самую дешевую сомнительную химчистку на окраине города, оплатив услугу «Экспресс-чистка» и оставив свой старый номер телефона для связи. Затем она зашла в банк и опустошила их общий счет, сняв ровно половину оставшихся там средств до копейки. Это была не кража, это была декларация независимости. Когда Валерий днем вошел в дом, он был удивлен, увидев ее. Она сидела за кухонным столом с чашкой чая, спокойная и собранная. Он прошел мимо нее, будто она была предметом мебели, и направился к шкафу. «Где мои костюмы?» Его голос был раздраженным. Маргарита медленно отпила чай. «Химчистки. Квитанция на столе». Он бросил взгляд на квитанцию, потом на нее. «Ты сняла деньги со счета?» Это был не вопрос, а констатация факта. «Наши общие деньги, Валера», — поправила она его, впервые за долгое время посмотрев ему прямо в глаза. «Я взяла свою половину. Раз я уж тебе не жена, то и наши финансы теперь раздельны». Он ничего не ответил, лишь его челюсти слегка сжались. Он молча собрал оставшиеся вещи и ушел, хлопнув дверью. Маргарита впервые за последние дни почувствовала не боль, а удовлетворение. Это была маленькая, ничтожная, но ее личная победа. Следующей проверкой на прочность стала встреча с их общим кругом знакомых. Через несколько дней были именины у их общей подруги, и не пойти означало бы признать свое поражение и спрятаться. Маргарита надела свое лучшее платье, сделала укладку и поехала на праздник. Она знала, что он будет там. Когда она вошла, Валерий был уже в центре внимания, рассказывая какой-то анекдот. Он увидел ее, и на долю секунды его улыбка дрогнула, но он тут же взял себя в руки. Он подошел к ней, изображая радушие. «Рита, дорогая, я так рад, что ты пришла. Я беспокоился о тебе». Это был спектакль, рассчитанный на публику. Но Маргарита больше не была наивной зрительницей. Она улыбнулась ему в ответ такой же фальшивой улыбкой. «Не стоило, Валера. Я в полном порядке. Просто в последнее время было много неожиданных открытий». Позже, когда кто-то из гостей начал восхищаться новым домом, она добавила, глядя на мужа. «О да, у Валерия настоящий талант на удивительные инвестиции. Никогда не знаешь, чего от него ожидать». Ее слова были невинны, но намек был понят. Валерий весь вечер бросал на нее злые взгляды. Она же отвечала ему спокойной, вежливой улыбкой. Она училась воевать на его территории, в мире намеков, недомолвок и фальшивых улыбок. Она больше не была жертвой. Она была противником. Маргарита прекрасно понимала, что этих мелких уколов недостаточно. Ей нужна была поддержка, союзники, кто-то, кто верит ей. Первым человеком, к которому она решила обратиться, была ее старая университетская подруга Елена, с которой они хоть и виделись редко, но всегда сохраняли теплые отношения. Елена работала финансовым аудитором, и ее острый аналитический ум был именно тем, что сейчас нужно было Маргарите. Они встретились в небольшой кофейне в центре города. Маргарита сначала сбиваясь, а потом все увереннее рассказала все. Про новоселье, унизительный шепот, про спрятанную папку за камином, телефонный разговор и тактику газлайтинга. Она выложила перед Еленой копии документов, которые успела сделать. Елена слушала молча, не перебивая. Ее лицо становилось все более серьезным. Когда Маргарита закончила, Елена взяла ее за руку. «Какой же он мерзавец», — сказала она тихо, но с невероятной силой. «Рита, я тебе верю, каждому слову. То, что он делает, это не просто подлость, это хорошо спланированное преступление». Впервые за все это время Маргарита почувствовала, что она не одна. У нее появился первый, но настоящий союзник. Елена несколько часов изучала документы, задавала точные профессиональные вопросы и в конце выдала вердикт. С юридической точки зрения доказать его умысел будет сложно, но возможно. Тебе нужен очень хороший адвокат. И тебе нужно больше доказательств. Этот разговор придал Маргарите сил. У нее появился план. Окрыленная поддержкой Елены, Маргарита совершила свою главную ошибку. Она решила, что должна рассказать все своей младшей сестре Тамаре. Кровные узы, воспоминания детства, общие тайны. Все это говорило ей, что сестра будет на ее стороне. Она позвонила Тамаре
и попросила о встрече. Та приехала немедленно, примчалась, как показалось Маргарите, из другого города, чтобы поддержать ее. Она села за тот же кухонный стол, за которым еще недавно сидела Маргарита в полном одиночестве. И Маргарита, захлебываясь слезами и словами, рассказала ей все. Реакция Тамары была идеальной. Она ахала, ужасалась, обнимала сестру, называла Валерия последними словами. «Подумать только, такой подонок! Риточка, сестренка, я с тобой. Мы его уничтожим. Ты только скажи, что нужно делать». Маргарита, изголодавшаяся по сочувствию, поверила ей безоговорочно. Она рассказала все, что они обсуждали с Еленой, упомянула, что собирается нанять адвоката, показала, где хранит оригиналы документов. Тамара слушала очень внимательно, задавала уточняющие вопросы. «А где сейчас эти документы? Ты сделала копии?» «А что именно сказал адвокат?» «Нужно знать все детали, чтобы выстроить защиту». Ее участие казалось таким искренним. Маргарита чувствовала огромное облегчение. Теперь у нее была не только подруга, но и семья на ее стороне. Она была не одна. Через 2 дня Валерий снова появился на пороге ее дома. Но на этот раз он был другим. Он не был раздраженным или злым. Он был спокойным, уверенным и смотрел на нее с откровенной усмешкой. Он вошел в дом без приглашения и сел в кресло напротив нее. «Ну что, бунтарка, решила поиграть в войну?» — начал он. «Я слышал, ты бегаешь по адвокатам. Пытаешься отсудить у меня то, что тебе никогда не принадлежало». Маргарита замерла. Откуда он мог знать про адвоката? Она говорила об этом только Елене и Тамаре. Холодная догадка начала зарождаться в ее сознании, но она отказывалась в нее верить. «Что тебе нужно, Валера?» — спросила она так ровно, как только могла. Он усмехнулся. «Мне? Ничего. Я пришел тебя предупредить. Прекращай цирк. Ты выставляешь себя на посмешище. Твоя сестра Тамара очень за тебя переживает. Она звонила мне, плакала. Говорит, ты совсем себя извела, придумываешь какие-то заговоры. Она боится за твой рассудок». Каждое его слово было как удар молотком по стеклу, которое Маргарита так старательно пыталась склеить. Он не просто знал ее планы. Он использовал ее сестру, ее последнюю надежду на семейную поддержку, как оружие против ее. Он извратил беспокойство Тамары, превратив его в еще один инструмент газлайтинга. Предательство было полным и окончательным. Она посмотрела на его самодовольное лицо и поняла, что находится в гораздо более опасной ситуации, чем думала. Она была не просто одна. Она была окружена врагами, один из которых носил маску любящей сестры. С этого момента она знала, что больше не может доверять почти никому. Ее борьба должна стать тайной. И она должна быть гораздо умнее. В тот момент, когда за Валерием закрылась дверь, Маргарита не почувствовала ни отчаяния, ни страха. Она ощутила лишь оглушающую абсолютную тишину, в которой родилась ясность. Он не просто враг. Он враг, который использует ее близких, ее чувства и ее саму в качестве оружия. Слезы высохли, эмоции были заперты в самый дальний, самый темный ящик ее души. Она подошла к своему ноутбуку, открыла новый текстовый документ и назвала его «Проект Б». Внутри она создала несколько разделов: активы, враги, союзники, хронология. Она методично, с холодной отстраненностью патолога-анатома, вносила туда факты. Имя сестры Тамары она без колебаний поместила в раздел «Враги». Ее рука не дрогнула. Женщина, которая еще несколько дней назад верила в 20-летний брак и семейные узы, умерла. На ее месте рождался стратег. Ее первым действием было не позвонить адвокату, а написать письмо Елене. Оно было коротким и по-деловому сухим, без единой жалобы. «Лена, я была права. Тамара работает с ним. С этого момента мы меняем тактику. Никаких открытых действий, только сбор информации. Мне нужна твоя помощь в анализе его деловых связей за последние 10 лет». Трансформация завершилась. Эмоции были больше не роскошью, а уязвимостью, которую она не могла себе позволить. Прошло несколько недель тишины. Маргарита погрузилась в свою тайную войну. Днем она вела жизнь обычной женщины, недавно расставшейся с мужем. Ходила по магазинам, встречалась со знакомыми,
Даже начала посещать курсы ландшафтного дизайна, чтобы создать себе алиби и объяснить свое частое отсутствие дома. Но ночами она превращалась в следователя. Вместе с Еленой, которая оказалась не только верной подругой, но и первоклассным аналитиком, они просеивали тонны информации. Старые деловые отчеты Валерия, списки его бывших коллег, социальные сети его окружения — все шло в дело. Они искали зацепки, аномалии, слабые места. Елена обнаружила, что несколько лет назад Валерий был связан с небольшой, малоизвестной инвестиционной компанией под названием «Прометей Инвест». Фирма просуществовала недолго и закрылась, но на ее счетах, по слухам, проходили довольно крупные суммы. Это была первая реальная ниточка. Маргарита, не раздумывая, вложила часть своих оставшихся денег, наняв через Елену частного детектива. Тихого неприметного мужчину средних лет, который обещал навести справки о бывших владельцах Прометея. Это была рискованная, дорогая затея, но она была готова идти до конца. Именно в разгар этого расследования Валерий снова появился на ее пороге. Но на этот раз он выглядел совершенно другим человеком. Уставшим, похудевшим, в его глазах стояла вселенская скорбь. Никакой насмешки, никакой агрессии. В руках он держал букет ее любимых белых пионов. Он не пытался войти, просто стоял в дверях, глядя на нее с выражением побитой собаки. «Рита, я не знаю, что на меня нашло», — начал он тихим, надтреснутым голосом. «Этот партнер, этот проект, давление. Я чуть не сошел с ума. Наговорил тебе ужасных вещей. Вел себя как чудовище». Он протянул ей цветы. «Я не прошу прощения. Такое не прощают. Я просто хочу, чтобы ты знала. Я был не в себе. И я все испортил. Всю нашу жизнь». Это было виртуозное представление. Каждая нотка в его голосе, каждый жест были выверены. Он играл роль человека, дошедшего до отчаяния, раскаявшегося грешника, который пришел не требовать, а молить. Возможно, старая Маргарита поверила бы ему, впустила бы его и дала еще один шанс. Но новая Маргарита смотрела на него и видела лишь холодный расчет. Она знала, зачем он пришел. Ему нужны были оригиналы документов. Ему нужно было знать, что еще она нашла. Тогда Маргарита решила подыграть ему. Это был его метод, и она будет использовать его против него. Она не взяла цветы, но и не захлопнула дверь. Она посмотрела на него с выражением глубокой застарелой обиды, позволив слезам навернуться на глаза. «Тебе легко говорить, Валера», — прошептала она. «Ты разрушил мою жизнь, мой дом и мою веру в людей». Она позволила ему войти на кухню, поставила чайник. Она играла роль женщины, которая настолько разбита, что даже не может до конца осознать свое горе. Она позволила ему говорить. Он рассказывал ей выдуманную историю о финансовых проблемах, о нечестных партнерах, которые его подставили, о том, как он боялся сказать ей правду и поэтому все скрывал. Он ни разу не упомянул ни любовницу, ни многолетний обман. Он создал удобную для себя версию событий, в которой он не был злодеем, а был слабой, запутавшейся жертвой обстоятельств. Маргарита слушала и кивала, изредка задавая, казалось бы, наивные вопросы. «Так значит, эти деньги на том счету — это были деньги партнеров?» — спросила она с детской доверчивостью. Он тут же ухватился за эту версию. «Да, да, дорогая, чужие деньги. Я был лишь хранителем. И теперь из-за этого скандала у меня огромные проблемы». Он врал вдохновенно, глядя ей в глаза. Она видела ложь, но делала вид, что начинает ему верить. В конце разговора, когда он уже уходил, он как бы невзначай спросил. «Рита, ты эту папку, ты ее никому не показывала? Эти документы, они могут окончательно уничтожить, если попадут не в те руки». Это был ключевой вопрос. «Я не знаю», — ответила она. «Я так боюсь всего. Я просто спрятала ее. Мне нужно подумать». Он ушел, уверенный, что она почти сломлена. А Маргарита вылила нетронутый чай в раковину и с холодным удовлетворением поняла, что получила от него новую порцию лжи, которую можно будет использовать в будущем. Пока она тратила время и деньги на расследование деятельности Прометея, которое, как сообщал детектив, шло очень медленно из-за отсутствия официальных документов,
Валерий нанес свой главный опережающий удар. Он действовал быстро и тайно. Он выставил их загородный дом на срочную продажу. Не через крупное агентство, а через частного маклера, который специализировался на быстрых сделках с занижением официальной стоимости. Валерий был готов потерять часть денег, лишь бы как можно скорее избавиться от главного актива и получить наличные до того, как Маргарита сможет что-то предпринять через суд. Спасла ее чистая случайность. Елена, ее верная подруга, как раз помогала своим знакомым с покупкой загородного дома и просматривала закрытые риэлторские базы. В одной из них она увидела знакомые фотографии. Немедленно она позвонила Маргарите. «Рита, он продает дом. Сделка назначена на следующую неделю. Покупатели уже внесли задаток». Для Маргариты это был удар под дых. Она была так сосредоточена на поиске его прошлых махинаций, что чуть не упустила главную угрозу в настоящем. Однако времени на панику не было. С Еленой они встретились той же ночью. Юридически они ничего сделать не могли. Дом был на его имени, и он имел полное право его продать. Оспорить сделку можно было бы только после факта ее совершения, но это заняло бы месяцы, если не годы, и не было никакой гарантии успеха. Нужно было действовать не прямо, а сбоку. Идея пришла Елене. «Я уверена, он продает ее по заниженной стоимости», — сказала она. «Часть денег ему, скорее всего, передадут наличными, чтобы уйти от налогов. Это стандартная серая схема. И это его слабое место». План был дерзким и опасным. Используя свои связи, Елена узнала название нотариальной конторы, где должна была состояться сделка. За день до назначенного срока в налоговую инспекцию по месту нахождения конторы поступил анонимный звонок. Женский голос сообщил, что по такому-то адресу готовится крупная сделка по продаже недвижимости с целью уклонения от уплаты налогов в особо крупном размере. Звонившая назвала имена участников и точную сумму, которая должна была быть передана в конверте. Этого было достаточно. В день сделки, когда Валерий и покупатели уже сидели в кабинете нотариуса, туда нагрянула внезапная налоговая проверка. Сделка была сорвана. Дом был арестован до окончания расследования. Валерий не получил ни копейки. Он примчался к ней в тот же вечер. Маска раскаявшегося грешника слетела с него окончательно. Перед ней стоял тот самый Валерий, злой, ядовитый, полный ненависти. Он ворвался в квартиру, не спрашивая разрешения. «Это ты сделала!» — закричал он, брызгая слюной. «Это твоих рук дело. Ты решила меня уничтожить, разорить». Маргарита смотрела на него спокойно и без страха. Она сидела в том же кресле, в котором сидела в ночь своего крушения. Но теперь это была другая женщина. «Я не знаю, о чем ты говоришь, Валера. У тебя проблемы с налогами? Как нехорошо». Его лицо исказилось от ярости. Он понял, что она больше не боится его. Он подошел к ней вплотную. «Ты думаешь, ты умная? Думаешь, что-то раскопала?» – прошипел он. «Пока ты тратила свои копейки на расследование и копалась в этом мусоре из Прометея, я почти лишил тебя всего». И тут он совершил свою главную ошибку. В порыве гнева, желая показать ей ее ничтожность, он сказал то, чего не должен был говорить. «Прометей был пустышкой, дура, приманкой для таких идиотов, как ты, чтобы вы тратили время и силы не на то, что нужно». Он рассмеялся ей в лицо, развернулся и ушел, уверенный, что унизил ее, показав тщетность ее усилий. Он не понял, что только что подарил ей самую большую победу. Он не только подтвердил, что намеренно создавал фальшивые следы, но и дал ей понять, что где-то существует настоящий главный секрет, который он так тщательно оберегает. Расследование по Прометею было прекращено. Теперь Маргарита знала, нельзя искать то, что он спрятал. Нужно заставить его принести это ей самому. Игра переходила на новый уровень. Прозрение, которое подарил Маргарите Валерий своим гневным признанием, было горьким, но отрезвляющим. Она поняла, что ведет войну с опытным манипулятором, который всегда на несколько шагов впереди. Он не просто прячет свои следы. Он создает ложные, чтобы она тратила на них свои скудные ресурсы и время. Просто искать доказательства было бессмысленно. Она должна была заставить его совершить ошибку. Заставить его действовать, паниковать и именно в этот момент поймать его. План, который родился в ее голове, был рискованным, но он был гениален.
Она решила не искать его реальные активы, а создать приманку. Выдумать свой собственный, несуществующий актив, который заставил бы его занервничать и выдать себя. Она поделилась этой идеей с Еленой. «Он думает, что я нищая и слабая», — сказала Маргарита. И в ее голосе не было ни капли неуверенности. «Мы должны заставить его поверить, что у меня есть тайный козырь, что я не так проста, как он думает. Он испугается затяжной войны, на которую, как он решит, у меня внезапно появились деньги, и начнет суетиться, чтобы спрятать свои настоящие накопления еще надежнее». План требовал ювелирной точности. Главным каналом дезинформации должна была стать Тамара. Маргарита, изображая полное отчаяние после последней встречи с Валерием, позвонила сестре. Она плакала в трубку, говорила, что муж ее окончательно уничтожил, что она больше не знает, как жить. Тамара, как и ожидалось, источала фальшивое сочувствие, но Маргарита слышала в ее голосе плохо скрываемое торжество. Через несколько дней Маргарита снова позвонила сестре, но на этот раз ее голос звучал иначе, таинственно и обнадеживающе. Она рассказала сестре по большому секрету, что, разбирая старые бумаги отца, нашла ключ от банковской ячейки в швейцарском банке. «Я и не знала, Тамара», — шептала она в трубку. «Папа, видимо, оставил это на черный день. Там какие-то документы, старинные монеты. Я даже не знаю, сколько это стоит, но юрист говорит, что это может быть целое состояние». Спектакль был разыгран идеально. Чтобы укрепить легенду, Елена через своих знакомых заказала для Маргариты поддельные, но очень правдоподобно выглядящие бланки швейцарского банка. Маргарита случайно оставила один из этих бланков на видном месте, когда Тамара в следующий раз заехала к ней утешить. Сестра пробыла в квартире недолго, но Маргарита была уверена, наживка была проглочена. И она оказалась права. Через неделю частный детектив, которому теперь было дано одно единственное задание — неотступно следовать за Валерием, сообщил, что объект занервничал. Валерий начал делать странные звонки, встречаться с подозрительными личностями. Он поверил. Он решил, что у Маргариты действительно появились ресурсы для полномасштабной войны. Страх потерять все, что он так долго и методично у нее отбирал, заставил его действовать. И он совершил ту самую ошибку, на которую так рассчитывала Маргарита. В один из дней детектив проследил за ним до неприметного офисного здания в промзоне. Валерий встретился там с человеком, которого детектив опознал как теневого финансиста, известного в узких кругах своими услугами по отмыванию денег и созданию офшорных схем. Детективу удалось сделать несколько четких фотографий издалека. Валерий передает этому человеку пухлую папку с документами. Это был триумф. Фальшивый швейцарский банк заставил его выдать своего настоящего хранителя. У Маргариты и Елены теперь было все. Фотографии, имя и репутация финансиста, дата и место их встречи. Этого было достаточно, чтобы загнать Валерия в угол. Казалось, что победа уже в кармане. Вооружившись новыми неопровержимыми уликами, Маргарита решила, что время тайной войны прошло. Она была готова нанести сокрушительный удар. Ее адвокат, изучив фотографии и информацию, собранную детективом, подтвердил, что теперь у них есть мощный рычаг давления. Он составил официальное уведомление и отправил его Валерию. В письме содержалось предложение о досудебном урегулировании. Маргарита получает 70% от всего совместно нажитого имущества, включая половину стоимости дома и половину средств, которые находятся под управлением указанного финансиста. В противном случае все материалы, фотографии и доказательства его связи с криминальным миром будут переданы в полицию и налоговые органы. Ответ пришел неожиданно быстро. Валерий через своего адвоката согласился на все условия. Он просил лишь об одном — провести финальную встречу для подписания всех бумаг в нейтральном месте, в переговорной комнате его офисного центра, чтобы избежать лишней огласки. Маргарита ликовала. Она победила. Она заставила его сдаться. Она чувствовала себя сильной, умной, отомщенной. В день подписания она тщательно выбрала наряд. Строгий, но элегантный брючный костюм. Это была одежда победительницы. Вместе со своим адвокатом Еленой, которая пришла ее поддержать, она вошла в переговорную. Но в комнате их ждал сюрприз. За длинным столом сидел не только Валерий со своим адвокатом. Рядом с ним сидел тот самый теневой финансист с фотографией,
а позади него стояли двое его собственных юристов в безупречных костюмах. Это была ловушка. Атмосфера триумфа мгновенно улетучилась, сменившись предчувствием катастрофы. Адвокат Валерия взял слово первым. «Мой клиент, — сказал он спокойно, — готов подписать соглашение. Но перед этим он хотел бы прояснить некоторые детали, касающиеся попытки шантажа и вымогательства со стороны вашей подзащитной». Дальше все происходило, как в кошмарном сне. Финансист, не меняя выражения лица, рассказал свою версию событий. Оказывается, Валерий обратился к нему не для того, чтобы спрятать деньги, а чтобы взять крупный кредит под залог будущего бизнеса, так как его бывшая жена с неустойчивой психикой заморозила все его активы. Папка, которую он передавал, содержала не компромат, а бизнес-план и финансовую отчетность. Все было оформлено официально. А затем прозвучал финальный сокрушительный удар. Адвокат Валерия положил на стол диктофон. «Более того, — продолжил он, — о готовящейся провокации и попытке шантажа нас заранее предупредил доброжелатель. Человек, который искренне беспокоится о душевном состоянии госпожи Волковой». Он нажал на кнопку, и комната наполнилась до боли знакомым голосом Тамары. Запись была сделана тайно. На ней Тамара пересказывала Валерию весь план Маргариты про швейцарский банк, смеялась над ее наивностью и предлагала свою помощь, чтобы окончательно поставить эту дуру на место. Все рухнуло. Весь ее гениальный план, ее ложный триумф — все это было лишь частью его еще более коварного сценария. Он знал о каждом ее шаге. Он не просто защищался. Он позволил ей дойти до пика ее мнимой победы, чтобы потом сбросить ее в самую глубокую пропасть. Теперь уже она была не жертвой, а шантажисткой, которая пыталась сфабриковать улики. Ее адвокат сидел с каменным лицом, понимая, что они проиграли по всем фронтам. Маргарита не слышала, что они говорили дальше. Она смотрела на торжествующее лицо Валерия и впервые за все это время почувствовала, что сдается. Да, он победил. Он был умнее, хитрее, безжалостнее. А она была раздавлена. Это было ее второе дно, гораздо более глубокое и темное, чем первое. Она вышла из переговорной, не чувствуя ног. Все ее усилия, вся ее борьба оказались тщетными. Она была загнана в угол, унижена, и теперь ей самой грозили обвинения в вымогательстве. Вечером того же дня, когда она сидела в своей пустой квартире в полном оцепенении, курьер доставил ей официальный пакет от адвоката Валерия. Она вскрыла его без всякого интереса, уверенная, что там очередная угроза или повестка. Но внутри был не юридический документ. Это было короткое, напечатанное на гербовой бумаге письмо. В нем содержалось официальное требование в течение 2 недель вернуть гражданину Волкову Валерию все имущество, подаренное им за время брака, согласно прилагаемому списку. Список был на 3 страницах. Там было все. От кухонного комбайна и дешевого золотого колечка до фарфоровых статуэток и мягких игрушек. Это был акт запредельной абсурдной мелочности. Последний унизительный плевок в ее сторону от победителя. Маргарита читала этот список, и с ней что-то произошло. Она не заплакала и не разозлилась. Она начала смеяться. Сначала тихо, потом все громче и громче. Она смеялась над ее жалкой, мелочной душонкой. И в этом смехе, в этой точке абсолютного отчаяния, к ней пришло озарение. Она все это время пыталась играть с ним в его игры, в деньги, законы, схемы. Она проиграла. Но она не должна была играть по его правилам. Его самое большое сокровище и его самая большая уязвимость были не в офшорных счетах. Они были здесь, в этом списке. В его тщеславии, жадности, в его мелочности. И ее новый план, родившийся в ее голове из-за этого унизительного письма, будет не просто гениальным. Он будет просто безупречным. На следующее утро после получения унизительного письма Маргарита позвонила адвокату Валерии. Ее голос, к удивлению юриста, звучал не подавленно, а почти жизнерадостно, с ледяными деловыми нотками. «Здравствуйте. Я по поводу требования вашего клиента о возврате имущества», — начала она. «Хочу сообщить, что я полностью согласна со всеми пунктами. Я готова вернуть все до последней мелочи и даже приложить к этому все усилия». Адвокат на том конце провода на мгновение замялся, явно сбитый с толку. «Более того, — продолжила Маргарита, — чтобы избежать любых будущих разногласий или обвинений в том, что я что-то утаила,
Я бы хотела провести процедуру передачи максимально открыто. Я организую мероприятие, на котором ваш клиент сможет публично принять все свое имущество. Я пришлю официальное приглашение». Валерий, которому передали суть этого разговора, лишь рассмеялся. Он рассказал об этом Тамаре, и они вместе потешались над окончательно съехавшей с катушек Маргаритой. Публичное мероприятие — это было даже лучше, чем он мог представить. Весь город увидит ее жалкое раздавленное состояние. Он с нетерпением ждал этого финального акта своего триумфа. Сразу после звонка Маргарита встретилась с Еленой. Когда подруга услышала ее план, она пришла в ужас. «Рита, ты уверена?» — спросила она. Ее лицо выражало искреннее беспокойство. «Переживать все это заново, перебирать эти вещи — это же чистое самоистязание. Зачем тебе это нужно?» Маргарита взяла Елену за руку и посмотрела ей в глаза. В ее взгляде не было ни безумия, ни отчаяния, только холодный, как лед, расчет. «Потому что, Лена, я наконец поняла. Я не могу победить его в мире денег и юристов. Это его стихия. Но я могу уничтожить то, что для него важнее всего. Его репутация, его эго, его образ успешного человека. Я не буду ничего доказывать. Я просто покажу факты и позволю людям сделать выводы самим». Елена смотрела на подругу несколько секунд, а затем на ее лице беспокойство сменилось восхищением. Она поняла всю дерзость и изящество этого замысла. Первым делом Маргарита арендовала белоснежный, минималистичный выставочный зал с высокими потолками и профессиональным трековым освещением. Это пространство, предназначенное для демонстрации высокого искусства, должно было стать сценой для ее представления. Следующие 2 недели превратились в методичную, почти ритуальную работу. Маргарита, как археолог, раскапывала слои своей прошлой жизни, вскрывала коробки, которые не открывала годами. И каждый предмет, извлеченный на свет, рассказывал свою историю. Вот она держит в руках дешевую позолоченную брошь в виде кленового листа. Подарок на 5-ю годовщину свадьбы. Она помнила тот день. Они сидели в ресторане, и он с помпой достал бархатную коробочку. Она замерла в ожидании чуда. Но внутри лежала эта безделушка. Она помнила, как ее сердце ухнуло от разочарования, и как она заставила себя улыбнуться и сказать: «Такая прелесть, дорогой». Он был доволен. Она надела брошь, и та оставила зеленый след на ее белой блузке. Маргарита положила брошь на стол. Кленовый лист, брошь, цена 420 рублей. Цитата из открытки: «Ты мое осеннее золото». Следующим был громоздкий кухонный комбайн. Подарок на ее 40-й день рождения. Она мечтала о поездке в Италию, о романтическом ужине, о чем угодно, только не о бытовой технике. Он вкатил в комнату огромную коробку со словами: «Вот, дорогая, чтобы ты чаще радовала меня пирогами с яблоками». Он даже не понял, что подарил ей не подарок, а кухонное рабство. Это был подарок не ей, а своему желудку. Она нашла в интернете чек из магазина того года. Миксер планетарный. Цена 2100 рублей. Пожелание: чтобы наш дом всегда был полной чашей. Она доставала и вносила в каталог десятки предметов. Шелковый платок с бракованным рисунком, набор кастрюль, электромассажер для ног. Каждый предмет был символом его эгоизма и несбывшихся надежд. Она работала методично, ее сердце больше не болело. Она чувствовала себя хирургом, который проводит сложную, но необходимую операцию по удалению мертвых тканей из своей жизни. Наконец, она добралась до самой старой коробки с надписью «Отпуск». На самом дне, завернутый в пожелтевшую салфетку, лежал фарфоровый слоник с отбитым ухом. Их первое совместное путешествие к морю. Она помнила тот вечер. Они были молоды, влюблены, гуляли по набережной, и он, смеясь, купил у уличного торговца этого нелепого слоника. «Это на счастье», — сказал он, и поцеловал ее. «Он будет нашим талисманом». Она хранила этого слоника все 20 лет. Он был для нее символом того светлого начала. Теперь она смотрела на него другими глазами. Видела лишь дешевую штамповку из плохого фарфора. Но именно он должен был стать центральным экспонатом ее выставки.
Этикетка для него была самой лаконичной. Слоник сувенирный, цена 150 рублей. Цитата: «Я готов подарить тебе весь мир». Когда каталог был завершен, она заказала в типографии элегантные, строгие приглашения на плотной матовой бумаге. «Маргарита и Валерий Волковы», — гласил текст, — «имеют честь пригласить вас на уникальное событие, посвященное 20 годам их совместной жизни. Выставка воспоминаний. Вечер состоится в галерее современного искусства по адресу». Использование имени Валерия было ключевой деталью ловушки. Приглашения были разосланы всем: их друзьям, его коллегам по работе, его деловым партнерам, с которыми он так старался поддерживать имидж успешного человека, и, конечно же, всем родственникам, включая тех, кто отвернулся от нее. Валерий и Тамара, получив приглашение, долго смеялись. «Совсем сошла с ума она», — сказала Тамара, разглядывая дорогой картон. «Выставка воспоминаний. Решила публично покаяться и вымолить прощение?» Валерий был в предвкушении. «Обязательно пойдем», — решил он. «Я хочу увидеть это. Хочу видеть, как она будет унижаться перед всеми. Это будет достойный финал нашей истории». В назначенный день и час гости начали прибывать в галерею. Они входили в ярко освещенное белое пространство и замирали в недоумении. Вместо ожидаемого фуршета или праздника они видели ряды белых постаментов, на каждом из которых под отдельным лучом света стоял какой-нибудь предмет. Люди начали медленно ходить по залу, как по музею. Они читали этикетки. Выражения их лиц менялись. Сначала это было любопытство, потом замешательство, потом растущее чувство неловкости. Тихие разговоры смолкли. В зале повисла густая напряженная тишина, изредка прерываемая тихим покашливанием или шепотом. Гости смотрели друг на друга, и в их глазах читался стыд. За Валерия. Наконец, в дверях галереи, сияя от предвкушения, появились виновники торжества. Валерий в дорогом костюме и Тамара в эффектном платье вошли, готовые принять капитуляцию Маргариты. Они сразу почувствовали странную гнетущую атмосферу. Все взгляды были устремлены на них, но во взглядах этих не было ни радости, ни любопытства. Было лишь что-то похожее на жалость или презрение. Валерий нахмурился и решительно пошел вперед к первому постаменту. Он прочел этикетку под позолоченной брошью. Его лицо застыло. Он быстро перешел к следующему экспонату, потом к третьему. С каждым шагом его уверенность улетучивалась. Кровь отхлынула от его лица, на лбу выступила испарина. Он шел по проходам этой галереи, как по коридору собственного позора. Каждый постамент, каждый ценник, каждая цитата из его собственных открыток были как пощечина. Он видел не просто свои подарки. Он видел документальное подтверждение своей мелочности, лжи, своего 20-летнего эгоизма. Тамара, шедшая за ним, тоже все поняла. Ее лицо исказилось от злости. «Что она устроила?» – прошипела она. «Она позорит нас». Но Валерий ее не слышал. Он дошел до центра зала, где на высоком постаменте в свете главного софита стоял одинокий слоник с отбитым ухом. Он уставился на него, читая и перечитывая этикетку. Цена 150 рублей. В этот момент он поднял глаза и встретился взглядом с десятками людей, которые молча смотрели на него. В их взглядах не было сочувствия, только холодное тихое осуждение. Его мир, построенный на имидже и тщеславии, рушился в этой оглушительной тишине. Маргарита, стоявшая в тени у дальней стены, спокойно наблюдала за его крахом. Она не сказала ни слова. Ей и не нужно было. Ее месть была идеальной. Она была тихой, изящной и абсолютно сокрушительной. Тишина в галерее стала такой плотной, что казалось, ее можно потрогать. Валерий стоял перед постаментом с фарфоровым слоником, и на его лице отражалась немая битва, от ярости и отрицания до полного сокрушительного осознания своего положения. Он открыл рот, чтобы что-то сказать, возможно, закричать, обвинить Маргариту в безумии, но из его горла вырвался лишь тихий хриплый звук. В отчаянной жалкой попытке вернуть себе контроль он смахнул статуэтку с постамента. Фигурка с тихим стуком упала на пол, но не разбилась. Этот жест был по-детски беспомощным. Первой опомнилась Тамара. Она подскочила к брату, схватила его за руку и с силой потащила к выходу. «Пойдем отсюда, Валера», – прошипела она. Ее лицо исказилось от злости. «Она же сумасшедшая. Все видят, что она просто сошла с ума».
Но ее слова никого не убедили. Гости молча расступались перед ними, образуя коридор позора. Никто не смотрел им в глаза. Люди смотрели в сторону, на пол, куда угодно, лишь бы не встречаться взглядом с человеком, чье моральное уродство было так безжалостно выставлено на всеобщее обозрение. Как только за ними закрылась дверь, зал наполнился гулом голосов. История о выставке воспоминаний разлетелась по городу с невероятной скоростью. Она стала главной темой для обсуждений в гостиных, офисах и ресторанах. Валерий в одночасье превратился из уважаемого человека в городского сумасшедшего, в анекдот, в притчу о мелочности и тщеславии. Его деловые партнеры, ставшие свидетелями его унижения, один за другим разорвали с ним все контакты. Никто не хотел иметь дел с человеком, чья репутация была уничтожена так показательно и изящно. Его профессиональный мир рухнул в течение нескольких дней. Тамара, поняв, что ее союзник больше не ресурс, а токсичный актив, тоже оставила его. Их последний телефонный разговор был коротким и полным взаимных обвинений, после чего она просто перестала отвечать на его звонки. Он остался в полной социальной изоляции, покинутый всеми, кто еще вчера искал его расположение. Пока Валерий пытался справиться с последствиями своего публичного краха, Маргарита нанесла последний решающий удар. Ее адвокат подал апелляцию в суд, но на этот раз к делу были приложены не только документы. Главной уликой стала аудиозапись. Та самая запись, на которой Тамара, считая Маргариту сломленной, в деталях пересказывала Валерию ее план и предлагала свою помощь в организации контрловушки. На фоне общественного резонанса и с таким неопровержимым доказательством сговора у суда не осталось сомнений. Решение было пересмотрено в пользу Маргариты. Она получила не только право на половину всех скрытых счетов, но и весь загородный дом в качестве компенсации морального ущерба. Финансовое разорение Валерия было теперь не просто следствием его дурной репутации, а юридически заверенным фактом. Круг замкнулся. Он потерял абсолютно все. Прошел год. В том самом выставочном зале, где когда-то состоялась премьера ее личной драмы, теперь было людно и шумно. Но это был уже не гул потрясенных перешептываний, а гул живых, заинтересованных голосов. Выставка воспоминаний не закрылась. Она превратилась в нечто большее, в постоянно действующий проект под названием «Музей разорванных нитей». Идея Маргариты нашла невероятный отклик. После того, как ее история прогремела на весь город, к ней стали обращаться другие женщины. Они приносили свои экспонаты: обручальные кольца, которые им швыряли в лицо, детские рисунки, которые обесценивали их мужья, ключи от квартир, в которые их больше не пускали. Теперь в зале были десятки историй, и каждая была рассказана с таким же холодным документальным достоинством, как и история Маргариты. Проект, родившийся из ее личной боли, стал местом силы для многих. Он превратился в благотворительный фонд, который оказывал юридическую и психологическую помощь женщинам, оказавшимся в похожей ситуации. И в центре всего этого была Маргарита. Она изменилась. Исчезла затравленность и напряжение во взгляде. Она двигалась плавно и уверенно. Ее улыбка была теплой и искренней. Она больше не была жертвой, играющей роль победительницы. Она была просто собой, сильной, спокойной и обретшей, наконец, свое истинное призвание. Она стояла у одного из своих новых стендов, посвященного истории молодой скрипачки, чей муж сломал ее инструмент, чтобы она не отвлекалась от семьи, и тихо разговаривала с ней. К ним подошла девушка лет 25 с большими испуганными глазами. Она долго мялась, прежде чем заговорить. «Простите», — сказала она, обращаясь к Маргарите, — «можно вас на минуту? Меня зовут Катя. Я хожу сюда уже неделю. Ваша история, она заставила меня уйти от него». Девушка с трудом сдерживала слезы. «Он не бил меня, он делал хуже. Он каждый день объяснял мне, какая я ничтожная, глупая и некрасивая. Я почти поверила ему. Но когда я увидела вашу выставку, я поняла, что он делал. Он пытался меня стереть. Я ушла вчера. Мне очень, очень страшно. Я не знаю, что делать дальше». Маргарита взяла девушку за руку, отвела ее в небольшой кабинет в глубине зала. Налила ей стакан воды. Она не стала говорить ей банальных слов поддержки.
просто посмотрела на нее с глубоким пониманием и сказала то, что когда-то должна была сказать самой себе. Страх — это нормально. Он хочет, чтобы ты боялась. Это его главный инструмент. Но он боится гораздо больше тебя. Он боится, что ты однажды поймешь свою истинную цену. Пойми, его слова — это не зеркало, в котором отражаешься ты. Это зеркало, в котором отражается его собственная пустота. Маргарита говорила тихо, но каждое ее слово было наполнено силой, выкованной в огне ее собственной борьбы. Тебе не нужно ему мстить. Тебе не нужно ему ничего доказывать. Нужно сделать только одно — забрать у него право писать твою историю. Возьми ручку и начни писать сама, с чистого листа. Девушка подняла на нее заплаканные глаза, и в них впервые за долгое время блеснула не паника, а надежда. В этот момент в кабинет заглянула Елена, которая теперь была сооснователем их фонда. Она увидела эту сцену, улыбнулась Маргарите, и в этой улыбке было все — дружба, гордость и понимание того, что они делают по-настоящему важное дело. Вечером того же дня они с Еленой сидели в небольшом уютном кафе. «Знаешь, — сказала Елена, помешивая чай, — я тут случайно слышала новости про твоих бывших. Решила, что ты должна знать. Чтобы окончательно закрыть эту дверь». Маргарита кивнула, ее лицо оставалось спокойным. «Валерий так и не смог подняться», — продолжила Елена. «После того, как суд вынес решение в твою пользу, и история с выставкой стала достоянием общественности, от него отвернулись все. Он пытался начать какой-то мелкий бизнес, но прогорел. Говорят, сейчас живет где-то в области в съемной квартире. Сильно пьет. Стал злым и всеми забытым стариком за 1 год». Маргарита молчала, вглядываясь в огни города за окном. Она не чувствовала злорадства. Она не чувствовала ничего. Это была новость о совершенно чужом, незнакомом ей человеке. «А Тамара?» — спросила она тихо. Елена вздохнула. Тамара пыталась вернуться в семью, извиняться перед родственниками. Но никто ее не принял. После того, как запись ее разговора с Валерием стала частью судебного дела, все поняли. Она теперь в такой же изоляции, как он. Потеряла друзей, работу. Говорят, собирается уезжать в другой город, где ее никто не знает. Маргарита отпила свой чай. Дверь в прошлое захлопнулась. Окончательно. Больше не было ни обиды, ни гнева. Только тишина. Ее новый дом не был похож на тот холодный помпезный особняк. Это была светлая, уютная квартира в старом центре города, с высокими потолками и большими окнами. Стены были заставлены книжными стеллажами, на подоконниках цвели орхидеи. Здесь пахло не краской и успехом, а кофе, свежей выпечкой и жизнью. Вечером у нее собрались гости. Елена, та самая скрипачка, которой фонд помог купить новый инструмент, и еще несколько новых подруг, с которыми ее свела ее новая жизнь. Они сидели за большим круглым столом, пили вино, ели пирог, который испекла сама Маргарита, и смеялись. Этот смех был настоящим, теплым и искренним. Он наполнял каждый уголок ее нового мира. Глядя на эти счастливые лица, Маргарита думала о том, какой странный и извилистый путь ей пришлось пройти, чтобы оказаться здесь. Путь от унижения и отчаяния к этому тихому, теплому вечеру. Она думала о том, что ее история — это не история мести. Месть была лишь инструментом, скальпелем, который позволил ей вскрыть нарыв и удалить яд. Но настоящее исцеление началось потом. Оно началось в тот момент, когда она решила не просто разрушить его мир, а построить свой собственный. По кирпичику, на руинах старого. И ее новый мир оказался несравнимо лучше, теплее и честнее. Она поняла, что настоящая победа — это не когда твой враг повержен, а когда тебе становится абсолютно все равно, что с ним происходит. Победа — это когда его имя больше не вызывает у тебя никаких эмоций. Победа — это когда ты смотришь в зеркало и видишь не жертву и не мстительницу, а просто счастливую женщину, которая сама пишет свою историю. А как думаете вы, стоит ли тратить силы на изощренное возмездие или лучшее отомщение — это стать счастливым вопреки всему?